То, что произойдет в мае 2026 года, навсегда изменит правила игры. Вы чувствуете, как пространство вокруг вас начинает вибрировать. Этот месяц принесет всем нам глобальные изменения, которые накроют мир летом и осенью 2027 года. Жизнь уже не будет прежней. Меня зовут Наталья Акуркс, я профессиональный астролог, провожу консультации, обучение и помогаю людям найти свой истинный путь в периоды глобальных штормов. И прямо сейчас у меня для вас важнейшая новость. До 4 мая я принимаю заявки по ссылке под этим видео на участие в моем прямом эфире. Вас ждут 10 минут личного разбора в теме Уран в Близнецах. Я расскажу, как этот мощный транзит затронет лично вас в течение следующих 7 лет. Чтобы участвовать, нужно зафиксировать очередь оплатой и все условия под этим видео. А теперь сделайте глубокий вдох, и мы начинаем короткий разбор каждого знака зодиака. Более детальный и глубокий разбор будет в следующем видео по каждому знаку на май месяц. Мои дорогие овны, май для вас это месяц, когда ваша главная сила будет заключаться не в том, насколько быстро вы бежите, а в том, насколько осознанно вы направляете свою энергию. После долгих месяцев, когда от вас требовалось невероятное мужество, активные действия и движение вперед, наступает время нажать на паузу. Представьте, что вы ведете мощный спорткар. Вы привыкли давить на газ. Но сейчас трасса меняется, и вам нужно заехать на пит-стоп, чтобы свериться с картой. Это не остановка, это тонкая настройка. 1 мая открывается мощнейший психологический портал полнолуния в Скорпионе. Оно активирует ваш 8-й дом. Это не легкая энергия, мои дорогие, это энергия откровений. Полнолуние высветит весь тот эмоциональный груз и стресс, который вы носили внутри себя, ваши привычки выживания. Вы поймете, что исцеление – это не избегание глубины, а умение проходить сквозь нее с открытыми глазами. В этот же день Меркурий соединится с Хироном, планетой глубоких душевных ран. Вы внезапно поймете, почему в прошлом вы выстроили определенные защитные барьеры и как эта боль на самом деле сформировала вашу нынешнюю невероятную силу. Сатурн, великий учитель, продолжает идти по вашему 1-му дому личности. Он здесь надолго. Сатурн строит забор вокруг вашего дома, выстраивая ваши личные границы. Вы не становитесь кем-то другим, вы наконец-то становитесь собой через дисциплину и доверие к себе. 14 мая наступит момент абсолютной ясности. Меркурий окажется в сердце Солнца Казими, в вашем секторе финансов и безопасности. Это словно вспышка света в темной комнате. Вы четко осознаете, что именно дает вам стабильность. А 16 мая нас ждет суперноволуние в Тельце. Для вас начинается цикл построения чего-то надежного, постоянного. Помните, выносливость сейчас важнее срочности. Когда ваш управитель Марс перейдет в Тельца 18 мая, ваш ритм замедлится. Вы станете подобны спокойному, мощному быку, который методично вспахивает свое поле, создавая задел на годы вперед. Ближе к концу месяца, 22 мая, Солнце соединится с Ураном. Будьте готовы к внезапным инсайтам и неожиданным возможностям в общении. А 31 мая полнолуние в Стрельце в 9-м доме покажет вам истинный смысл всего пройденного. Ваша философия жизни расширится, ваша мантра на этот месяц: я двигаюсь вперед осознанно, я действую с силой и терпением, и я строю свое будущее с мудростью. Мои замечательные тельцы, май для вас – это один из самых важных месяцев личной перезагрузки во всем году. Это не просто новая глава, это переломный момент. После долгих месяцев внутренней чистки и эмоционального исцеления вы наконец-то начнете снова чувствовать себя собой. Представьте, что вы просыпаетесь после долгого зимнего сна, открываете окна и впускаете свежий воздух в свой дом. Месяц начинается 1 мая с полнолуния в Скорпионе в вашем секторе партнерства. Оно прольет свет на ваши отношения, личные, рабочие, дружеские. Скорпион требует кристальной честности. Вам покажут, какие связи вас питают, а в каких необходимо навести порядок. В это же время в вашем 12-м доме подсознания Меркурий сливается с целителем Хироном. Ваши сны могут стать ярче, интуиция обострится. Вы начнете отпускать страхи и ответственность, которые никогда не должны были нести в одиночку. Но настоящий прорыв ждет вас 14 мая. Меркурий в вашем знаке войдет в Казиме, сердце Солнца. Это момент абсолютного озарения касательно вас самих, вашей внешности, вашего бренда, вашего пути.
16 мая небеса дарят вам суперноволуние в вашем собственном знаке в Тельце. Это ваш личный Новый год, ваш космический момент перерождения. Энергия приумножится, когда 18 мая Марс войдет в ваш знак. Ваша решительность взлетит до небес. Вы захотите действовать, но делать это в своем фирменном тельцовском стиле, медленно, уверенно и неотвратимо. 22 мая будьте готовы к настоящей молнии. Солнце соединится с Ураном в вашем секторе финансов. Это финансовый прорыв, внезапное решение, которое принесет вам свободу. Завершится этот трансформационный месяц полнолунием в Стрельце 31 мая. Это 8-й дом, дом перерождения и доверия. Вы осознаете, насколько сильными стали. Ваша мантра на этот месяц: «Я доверяю тому, кем я становлюсь. Я строю свою жизнь на основе доверия к себе». Мои дорогие близнецы, май – это ваш месяц-порог. Он начинается тихо, глубоко внутри вас, но к концу месяца выведет вас на сцену под яркие софиты. Это время подготовки перед вашим триумфальным появлением. Представьте себе гусеницу, которая уединилась в коконе. Вы не стоите на месте, вы отращиваете крылья. 1 мая полнолуние в Скорпионе осветит ваш 6-й дом, дом здоровья, рутины и работы. Ваш организм может подать сигнал: «Мне нужен отдых». Обратите внимание на то, как ваши повседневные привычки влияют на уровень вашего стресса. В тот же день ваш управитель Меркурий встречается с раненым целителем Хироном в доме дружбы и сетей. Вы осознаете, где вы отдаете слишком много энергии окружающим, и научитесь направлять ее в правильное русло. 14 мая Меркурий достигнет фазы Казими в вашем 12-м доме тайн и подсознания. Это вспышка интуиции, откровения, которая придет к вам не через громкие слова, а через сон, медитацию или внезапную тихую мысль. 16 мая суперноволуние в Тельце поможет вам окончательно очистить ментальное пространство от хлама перед началом вашего личного сезона. Это мощнейшая пауза для перезагрузки. И вот 20-21 мая Солнце торжественно входит в ваш знак, ваш личный солярный цикл начинается. Жизненная энергия возвращается. Вы расправляете плечи, а 22 мая соединение Солнца и Урана прямо в вашем знаке произведет эффект разорвавшейся бомбы. Это гениальная идея, внезапное осознание или выход из тени. То, что вы готовили в тайне, теперь готово увидеть свет. Месяц завершится 31 мая полнолунием в Стрельце, в вашем секторе отношений. Вы ясно увидите, какие партнерства способствуют вашему росту, а какие нуждаются в корректировке. Ваша мантра на май месяц: «Я доверяю своему времени, я уважаю свою потребность в ясности и двигаюсь вперед с осознанностью». Мои чуткие раки, май напомнит вам, что рост – это не всегда о том, что пробивается вперед любой ценой. Иногда рост случается тогда, когда мы вспоминаем, кто идет рядом с нами, кто нас поддерживает и куда нас ведет наше сердце. Месяц начинается 1 мая с полнолуния в Скорпионе в вашем 5-м доме, доме творчества, любви и истинной радости. Скорпион не терпит поверхности. Это полнолуние заставит вас быть кристально честными с собой, что действительно наполняет вашу душу, а что лишь забирает вашу страсть, энергию. В это же время на вершине вашей карты в 10-м доме карьеры произойдет слияние Меркурия и Хирона, целителя. Вы поймете, как ваши прошлые травмы и опыт сформировали ваш невероятный профессионализм и чувство ответственности. Вы исцелитесь, осознав собственную стойкость. 14 мая Меркурий Казиме. Момент потрясающей ясности в вашем секторе будущего и друзей. А 16 мая суперноволуние в Тельце даст старт новому циклу в ваших долгосрочных планах. Вы начнете собирать вокруг себя свою стаю людей, которые разделяют ваши ценности. Вы выстраиваете будущее, в котором вам будет эмоционально тепло и безопасно. Огромный сдвиг произойдет 18 мая. Венера, планета любви и гармонии, войдет в ваш знак. Ваша природная привлекательность, магнетизм, эмпатия многократно усилятся. Люди будут тянуться к вам, как к теплому очагу. В это время Марс начнет давать вам мощную мотивацию для достижения ваших мечтаний. Когда 22-го Солнце соединится с непредсказуемым Ураном в вашем 12-м доме, ждите мощных духовных озарений, вещих снов или освобождения от старой изоляции. Полнолуние 31 мая в Стрельце поможет вам отпустить те привычки и рутину, которые создают ненужный стресс в вашей повседневной жизни. Ваша мантра: «Я доверяю направлению, которое строю, я позволяю поддержке войти в мою жизнь».
Мои царственные львы, май– это месяц, когда ваш жизненный курс прояснится благодаря осознанности, а не грубой силе. От вас не требуется доказывать кому-то свою значимость, от вас требуется занять свое истинное место. Представьте себя архитектором. Прежде чем строить небоскреб до небес, вы должны убедиться, что фундамент выдержит. 1 мая полнолуние в Скорпионе осветит самый фундамент вашей карты, 4-й дом, дом семьи и корни. Оно покажет, на что вы опираетесь эмоционально. Возможно, всплывут вопросы недвижимости или семейной динамики. Вам нужно укрепить свои тылы, чтобы двигаться дальше. Параллельно Меркурий и Хирон в 9-м доме исцелят ваши прошлые установки и расширят ваше видение мира. Сатурн требует от вас мудрости и игры в долгую. Настоящая магия начнется в середине месяца. 14 мая Меркурий попадает в сердце Солнца прямо в вашем секторе карьеры и репутации. Это инсайт. Вы четко увидите, куда вам двигаться в профессии. А 16 мая суперноволуние в Тельце запустит мощнейший карьерный сдвиг. Это один из самых важных профессиональных стартов года для вас. Телец учит нас, что реальный успех создается шаг за шагом. Марс, входящий в этот сектор 18 мая, даст вам невероятную выносливость и амбиции. Вы будете строить свою империю кирпичик за кирпичиком. С 20 по 22 мая Солнце будет двигаться к соединению с Ураном в вашем секторе друзей и планов на будущее. Будьте готовы к неожиданным покровителям, внезапным знакомствам, которые откроют перед вами новые двери. Закончится месяц очень красиво. 31 мая полнолуние в Стрельце осветит ваш дом радости, творчества и любви. После месяца упорного труда Вселенная напомнит вам, ради чего вы все это делаете. Это полнолуние наполнит ваше сердце восторгом. Ваша мантра «Я прокладываю свой путь с ясностью», «Я создаю успех, который поддерживает мое будущее». Мои мудрые девы, май для вас – это потрясающий месяц расширения перспектив. Вы начнете мыслить масштабнее, ваш путь станет четким, и вы наконец поймете, как недавние трудности подготовили вас к большому рывку вперед. Представьте, что вы поднимаетесь в гору. Да, это требует усилий, но с каждым шагом вид становится все более захватывающим. 1 мая полнолуние в Скорпионе затронет ваш 3-й дом мышления и общения. Оно поможет вам отследить те мыслительные шаблоны, которые создают лишнее давление в вашей голове. Пришло время отпустить ментальную мыслемешалку. В этот же день Меркурий, ваша главная планета, соединяется с Хироном в 8-м доме трансформации. Вы обретете психологическую стойкость, осознав, как ваши прошлые травмы сделали вас невероятно сильным человеком, способным справиться с любыми кризисами. 14 мая произойдет важнейшее событие. Ваш управитель Меркурий окажется в сердце Солнца Казиме в вашем 9-м доме. Это момент абсолютного прозрения. Вы можете получить важную информацию, озарение касательно обучения, путешествий или публикации своих проектов. Следом 16 мая суперноволуние в Тельце посеет семена для глобального расширения вашего мировоззрения. С 18 мая Марс добавит вам энергии и страсти изучать новое, двигаться к своим долгосрочным целям. Самые неожиданные события начнут разворачиваться после 20 мая, когда Солнце зайдет в ваш сектор карьеры и репутации, а 22 мая оно соединится с непредсказуемым Ураном. Это прорыв, внезапная смена статуса, блестящая идея в работе или шокирующее приятное предложение, которое перевернет вашу профессиональную жизнь. Завершится месяц 31 мая полнолунием в Стрельце в вашем доме семьи и фундамента. Это заземление. Оно покажет вам, как важно сохранять баланс между вашими высокими амбициями и душевным покоем дома. Ваша мантра на май «Я доверяю своему росту, я расширяюсь с мудростью и строю будущее с ясной целью». Мои дорогие весы, май попросит вас довериться глубочайшей трансформации, которая сейчас разворачивается в вашей жизни. Это не поверхностные перемены, это фундаментальная структурная перестройка, которая укрепляет вас эмоционально и помогает двигаться вперед с огромным доверием к себе. Поймите, истинный баланс – это не сохранение внешнего мира любой ценой, это создание вашей внутренней стабильности. Месяц открывается 1 мая мощным полнолунием в Скорпионе в вашем 2-м доме. Оно прольет свет на вашу самооценку и финансы. Скорпион принесет абсолютную эмоциональную честность. Вы ясно увидите, где отдавали слишком много, а где недооценивали свой вклад.
Запомните, если вы не цените себя, никто другой не будет это делать за вас. В этот же день Меркурий соединится с Хироном, планетой-целителем. Вы осознаете, как ваши прошлые травмы сформировали ваши ожидания от отношений и начнете глубокое исцеление. 14 мая наступит момент озарения. Меркурий окажется в сердце Солнца Казиме в вашем 8-м доме трансформации. Как вспышка света к вам придет ясность относительно ваших самых глубоких связей и общих ресурсов. 16 мая суперноволуние в Тельце запустит новый цикл вашей эмоциональной силы. Вы начнете перестраивать то, как вы доверяете людям. Когда Солнце войдет в Близнецы и соединится с Ураном 20-22 мая, будьте готовы к внезапному расширению горизонтов. Уран – великий пробудитель. То, что вы планировали, и то, что произойдет, могут быть абсолютно разными вещами. Это может быть внезапное путешествие, обучение или совершенно новая перспектива. Завершается месяц 31 мая полнолунием в Стрельце, который принесет колоссальную ментальную ясность. Ваша мантра на май: «Я доверяю своей силе, я строю стабильность через осознанность, и я двигаюсь вперед с балансом и уверенностью». Мои мистические скорпионы, май станет для вас одним из самых определяющих месяцев всего года. Это не время для пассивности, это месяц вашего личного выравнивания, когда отношения станут зеркалами, отражающими ваш колоссальный рост. Вы наконец-то увидите ту невероятную силу, которую взрастили в себе через недавние испытания. Прямо 1 мая полнолуние в вашем знаке осветит ваш первый дом личности. Это ваша личная кульминация, точка сброса старой кожи. Вы ясно увидите, от чего готовы освободиться, чтобы шагнуть в новую версию себя. В это же время Меркурий соединяется с Хироном, помогая вам исцелить то, как стресс и работа влияли на ваше здоровье и эмоциональное благополучие. 14 мая во время Казими Меркурия к вам придет абсолютная кристальная ясность в сфере партнерства. Вы четко поймете, что именно вам нужно от других людей и как выглядит здоровое сотрудничество. И уже 16 мая мощнейшее суперноволуние в Тельце посадит новые семена в вашем 7-м доме партнерства. Для вас начинается новый цикл построения связей, основанных не на драме и интенсивности, а на глубокой стабильности и честности. С 20 по 22 мая Солнце соединится с непредсказуемым Ураном в вашем 8-м доме. Ждите внезапных озарений, касающихся доверия, чужих денег или глубокой психологической трансформации. Уран разрушает нездоровые привязанности, чтобы дать вам истинную свободу. К концу месяца, 31 мая, второе полнолуние принесет плоды в секторе ваших личных финансов. Вы поймете, кто и что по-настоящему вас поддерживает. Ваша мантра на май: «Я доверяю тому, кем становлюсь. Я строю отношения в состоянии силы, и я двигаюсь вперед с ясностью и уверенностью». Мои огненные стрельцы, май для вас – это месяц подготовки и укрепления. Сейчас речь идет не о сумасшедшей скорости и драматическом расширении, а о том, чтобы заложить мощный фундамент. Вы поймете, как крошечные ежедневные корректировки формируют ваш великий путь в будущем. 1 мая полнолуние в Скорпионе погрузит вас в 12-й дом исцеления и подсознания. Это очень внутреннее время. Полнолуние высветит то, что вы тихо переживали внутри, скрываясь от мира. Пришло время отпустить то, что истощает вашу энергию, чтобы двигаться дальше налегке. Одновременно с этим исцеляющий Хирон поможет вам вернуть ваш творческий голос и исцелить вашего внутреннего ребенка. 14 мая станет днем практических озарений. Меркурий соединится с Солнцем в вашем секторе здоровья и рутины. Вы внезапно поймете, какие именно небольшие изменения в привычках принесут вам долгосрочный успех. А 16 мая суперноволуние в Тельце даст вам чистый лист. Начните выстраивать новый образ жизни, который будет питать ваш разум, тело и дух. Ближе к 20-22 мая, когда Солнце встретится с Ураном в вашем секторе партнерства, будьте готовы к сюрпризам. Уран – это Джокер. Он принесет внезапное осознание о том, какие люди должны остаться в вашей жизни, а какие должны уйти. Это пробуждение через отношения. И, наконец, 31 мая полнолуние вспыхнет прямо в вашем знаке, в 1-м доме. Это ваш момент личного обновления. Вы готовы шагнуть в следующую фазу своей жизни. Ваша мантра: «Я укрепляю свой фундамент, я чту свое благополучие, и я двигаюсь вперед с силой и ясностью». Мои стойкие козероги, май придет, чтобы напомнить вам одну важнейшую вещь. Ваша сила строится не только на бесконечной ответственности, она строится на умении оставлять пространство для радости, веселья, удовольствия и эмоционального обновления. После долгих месяцев, когда вы несли на себе вес всего мира, пришло время вернуть жизнь в баланс.
Месяц начинается с 1 мая полнолунием в Скорпионе в вашем 11 доме будущего и сообщества. Скорпион принесет вам честность, вы кристально ясно увидите, какие связи действительно поддерживают ваш рост, а где вы тащите на себе больше, чем должны. Одновременно Хирон начнет глубоко исцеление ваших эмоциональных корней, помогая понять, как прошлое сформировало вашу невероятную потребность в стабильности. 14 мая подарит вам вспышку в самом сердце. Меркурий в соединении с Солнцем активирует ваш 5-й дом внутреннего ребенка и креативности. Вы вдруг осознаете, что именно приносит вам истинное счастье, радость за пределами работы и долга. А 16 мая суперноволуние в Тельце даст вам официальное разрешение на радость. Начните новое хобби, впустите романтику, просто позвольте себе наслаждаться жизнью. Баланс между продуктивностью и наполнением начинается здесь. Когда 20-22 мая Солнце соединится с Ураном в вашем секторе здоровья и рутины, ждите прорыв. Великий пробудитель Уран поможет вам навсегда отказаться от плохой привычки и обрести свободу через выстраивание гармонии тела и духа. Завершится месяц 31 мая глубоким, интригующим полнолунием в 12 доме. Вы отпустите весь эмоциональный груз, который копили внутри. Ваша мантра на май: «Я строю свою жизнь с силой и балансом. Я позволяю радости поддерживать мой успех. Я двигаюсь вперед со стабильностью и целью». Мои гениальные водолеи, для вас май – это месяц глубокой эмоциональной перестройки и внутреннего укрепления. Вы начнете осознавать, что ваш фундамент – это то, на чем держится все остальное. Этот месяц не столько про достигаторство, сколько про укрепление ваших корней, вашего дома, чтобы в будущем вы могли расти без выгорания. 1 мая полнолуние осветит самую высокую точку вашего гороскопа – 10-й дом карьеры и репутации. Пришло время кульминации. Вы ясно увидите, куда движется ваш профессиональный путь и отражает ли он вашу истинную цель. В то же время Хирон и Меркурий исцеляют ваш 3-й дом, паттерны мышления и общения. Вы начнете по-другому мыслить. Вы осознаете, сколько мудрости обрели, научившись вести сложные разговоры и зная, когда нужно просто промолчать или принять альтернативную точку зрения. Середина месяца, 14 мая, принесет абсолютную эмоциональную ясность. Меркурий в сердце Солнца осветит ваш 4-й дом семьи и корней. Вы внезапно поймете, что именно вам нужно для чувства полной безопасности, а это дом и семья. 16 мая суперноволуние в Тельце запустит мощнейший цикл обновления вашего фундамента. Без сильной основы вы не построите ничего сверху. Вам нужны корни. Ваша эмоциональная стабильность становится вашим стратегическим преимуществом. С 20 по 22 мая ожидайте электрических разрядов. Ваша планета Уран соединится с Солнцем в 5-м доме творчества, любви и радости. Уран – великий освободитель. Ждите внезапных, шокирующих сюрпризов, касающихся детей, романтики или творческих озарений. Закончится месяц 31 мая полнолунием в секторе ваших долгосрочных мечтаний и дружбы. Вы ясно увидите, какие люди искренне поддерживают ваше будущее, а с кем пора попрощаться. Ваша мантра: «Я укрепляю свой дом, я доверяю своему росту, и я двигаюсь вперед с ясностью и стабильностью». Мои интуитивные рыбы, май станет для вас месяцем феноменальной ментальной ясности и эмоциональной силы. Вы начнете замечать, как ваши идеи формируют ваш путь, и как глубокая внутренняя работа теперь позволяет вам проявляться в мире с огромной уверенностью. Пришло время соединить ваше внутреннее понимание с внешним направлением. 1 мая полнолуние в Скорпионе активирует ваш 9-й дом убеждений и расширения границ. Это мощная трансформация перспективы, вы поймете, за какие пределы готовы выйти прямо сейчас. Параллельно Хирон в соединении с Меркурием будет исцелять вашу самооценку. Вы осознаете свою истинную ценность через все те испытания, которые прошли. Запомните, если вы не цените себя, этого не сделает никто другой. 14 мая подарит вам кристально чистое видение. Меркурий соединится с Солнцем в вашем секторе коммуникации. Это искра гениальности. Вы поймете, как организовать свои мысли и как ваши слова формируют ваш прогресс. 16 мая суперноволуние в Тельце даст вам чистый лист для обновления вашего мышления. Вы начнете намеренно формировать свою следующую главу через то, как вы мыслите и говорите. Когда 20 и 22 мая Солнце встретится с Ураном в вашем 4-м доме фундамента и дома, будьте открыты ко всему. Уран несет свободу и освобождение, разрушая наши планы, чтобы дать нам нечто лучшее.
Возможны внезапные инсайты о месте жительства, семье или о том, что дает вам чувство безопасности. 31 мая месяц завершится полнолунием в зените вашей карты, в секторе карьеры и жизненного пути. Вам придет абсолютная ясность относительно вашего предназначения. Вы наконец-то поймете, что ваше понимание себя становится вашей главной движущей силой. Ваша мантра на май: «Я доверяю своему голосу, я доверяю своему направлению, и я двигаюсь вперед с ясностью и уверенность». Друзья, если это сообщение пришло к вам в нужное время, обязательно поставьте лайк, поделитесь этим видео с теми, кому оно может быть полезно, и подписывайтесь на канал. Я читаю все ваши комментарии, поэтому обязательно напишите внизу, в какой сфере жизни вы готовы начать мыслить совершенно иначе. А если вы чувствуете, что вам нужна личная навигация в этот период глобальных трансформаций, записывайтесь ко мне на консультацию или приходите на обучение. Все ссылки будут под видео. С вами была Наталья Акрукс. Меняйте свои мысли, и вы измените свою реальность. До новых встреч!